Здравствуйте, дорогие друзья! Поздравляю вас с наступающим праздником весны. От всей души желаю каждому из вас успехов. Пусть все ваши мечты станут реальностью. Тема нашего занятия – «Весенний ветер». В трактате «Желтого императора» говорится: «Восточный ветер начинает дуть весной, все болезни рождаются в печени». Весной надо гасить огонь печени, защищать печень – это главные меры. Следуя китайской поговорке «Если следить за здоровьем печени весной, будешь здоров весь год», мы сегодня поговорим с вами о том, как беречь печень и заботиться о ее здоровье. Я очень надеюсь, что вам понравится сегодняшнее обучение. Эпидемическая ситуация в мире продолжает оставаться очень напряженной. За время борьбы с эпидемией люди поняли, что основное наше оружие – это иммунитет. Сейчас тема здоровья как никогда актуальна. Всех людей волнуют одинаковые вопросы. Сколько мы можем прожить? Можно ли всю жизнь сохранять доброе здоровье и трезвый ум? Что мы должны делать для того, чтобы сохранить здоровье? Забота о здоровье – это забота о долголетии, а стремление к долголетию было вечной темой, которой интересовались люди во все времена. Если мы хотим реализовать вечную мечту человечества об активном долголетии, мы должны бережно относиться к своей жизни и прямо начиная с этого момента начать укреплять свое здоровье. Если говорить с точки зрения китайской медицины, укрепление здоровья – это меры и действия, которые направлены на улучшение состояния тела, уменьшение количества заболеваний, достижение активного долголетия. Это дело, которым мы должны заниматься ежедневно. Традиционная китайская медицина опирается на три фундаментальные идеи. Во-первых, лечить болезнь до ее возникновения. Во-вторых, пока здоров, заниматься профилактикой. В-третьих, при заболевании не допускать ухудшения. Эти идеи активной профилактики полностью соответствуют идеалам здоровья 21 века. Это эпоха великого здоровья. И сейчас очень много людей начало интересоваться и изучать китайскую культуру оздоровления. Скоро наступит весна. Китайцы часто говорят, что успех всего года закладывается весной. Китайская медицина считает, что секрет сохранения здоровья весной в комплексе мер по оздоровлению печени. Самый уважаемый памятник китайской медицины, трактат «Желтого императора» о внутреннем утверждает: корень большей части заболеваний, возникающих весной в печени. Если весной печень не понесет никакого ущерба, если мы сохраним ее здоровье, то при наступлении других времен года другие органы тоже будут здоровы и смогут эффективно выполнять свои физиологические функции. Китайские врачи называют печень органом-полководцем. Это для человеческого организма воплощение мудрости и силы. Если полководец здоров, будет здоров и весь организм. Если полководец заболеет или будет травмирован, это отразится на состоянии сердца, легких, почек, селезенки. Китайские врачи часто говорят: печень не в норме, жизнь без радости. Беречь печень – это беречь жизнь. Мы продолжаем наше знакомство с печенью. Печень отвечает за важнейшие функции внутреннего обмена, нейтрализацию токсинов, создание иммунитета. Если нарушается обмен веществ в печени, то белки, жиры, сахара и витамины не будут усваиваться из пищи. Органы, ткани и клетки организма не получат необходимого питания. В результате они не смогут функционировать. Если печень перестает выполнять функцию нейтрализации токсинов, органы и ткани человеческого тела будут повреждены внутренними ядами.
Если печень перестает участвовать в иммунной функции, организм не сможет противостоять нападению инфекций, вызывающих заболевания, и в теле не останется ни одного здорового органа или системы. Именно поэтому логика оздоровления в китайской медицине – все мероприятия надо начинать с обеспечения здоровья печени. Дальше мы с вами разберем поподробнее функции печени. Китайская медицина считает, что первая функция печени – функция хранения крови. После того, как костный мозг произведет кровь, куда она направляется? На хранение в печень. Печень определяет общее количество крови в организме, контролирует ее движение. Только если печень эффективно выполняет функцию хранения крови, организм функционирует нормально. Приверженцы традиционной китайской медицины утверждают, печень обеспечивает кровью глаза, поэтому они могут видеть. Как только крови, которую хранит печень, становится недостаточно, кровоснабжение глаз нарушается, возникают проблемы со зрением. Другое утверждение. Печень обеспечивает кровью конечности, поэтому они могут двигаться. То есть, если крови в печени хранится недостаточно, руки и ноги потеряют подвижность. Иначе говоря, достаточное количество крови, хранящееся в печени, это условие здоровья всего организма. Вторая функция печени, согласно китайской медицине, транспортировочная. Во-первых, печень отвечает за уравновешенное движение ци вверх и вниз. Во-вторых, за счет этого печень выполняет вспомогательную функцию в регуляции кровотока, в транспортировке и обмене жидкостей организма. Кроме этого, печень стимулирует работу по перевариванию и транспортировке питательных веществ, которую выполняют селезенка и желудок. Китайские врачи говорят, если в организме нарушаются транспортировочные функции, если не выводятся продукты жизнедеятельности, движение и обмен веществ в организме тоже будут нарушены. При нарушенной транспортировке веществ нарушится и психоэмоциональный фон. Я думаю, понятно, почему в китайской медицине печень сравнивают с полководцем. Для того, чтобы сохранить наше здоровье, она прилагает очень много руководящих и направляющих усилий по его защите. По теории традиционной китайской медицины, третья функция печени – отвечать за способность к планированию, за стратегическое видение и управлять настроением. Иначе говоря, вся психоэмоциональная сфера человека находится под управлением печени, за исключением тех процессов, которые напрямую регулируются сердцем. Эмоции тесно связаны с состоянием печени. Когда огонь печени слишком силен, человек становится раздражительным, гневливым и подавленным. Когда функции печени понижены, в китайской медицине это состояние называется застой ци печени. Человек может легко впасть в депрессию, он перестает интересоваться происходящим вокруг. Эти состояния могут быть связаны и с сердцем, но и с печенью они тоже имеют очень тесную связь. При изучении функций любого органа с точки зрения китайской медицины мы должны понимать, что у него есть своя сфера управления и подчинения. Это системы и ткани, которые тесно связаны с ним. Это его область работы. По теории китайской медицины, печень управляет сухожилиями. При нарушениях нормального функционирования печени, при застое ци печени будут наблюдаться нездоровые симптомы в состоянии суставов и ногтей. У человека около 200 суставов. Целостность каждого из них определяется связочной тканью и сухожилиями, которые скрепляют сустав. Если сухожилия ослабевают, сустав тоже не будет функционировать нормально. Источник питания для сухожилий в печени.
Печень влияет и на состояние ногтей. Если с ногтями происходят какие-то нездоровые изменения, надо задуматься о печени. Печень – это источник движения в человеческом организме. Если печень работает плохо, двигательная активность человека тоже затруднена. Мы можем сделать вывод, что если появились нарушения функции опорно-двигательного аппарата, стало трудно ходить, появились проблемы с суставами, ногти на руках и ногах приобрели нездоровый вид, это все симптомы нездоровья печени. Китайская медицина считает, что окно в мир для печени – глаза. Дар видеть этот мир напрямую зависит от печени. Только при нормальной циркуляции ци печени глаза будут зоркими и блестящими. Если возникают проблемы с печенью, первыми реагируют глаза. По этому принципу китайские врачи оценивают состояние внутренних органов. Для сохранения здоровья печени для начала нужно пересмотреть свои повседневные привычки, которые могут ей повредить. Во-первых, это курение, алкоголь и бессонные ночи. Во-вторых, это чрезмерное переутомление. В-третьих, раздражительность и гневливость. В-четвертых, нарушение отделения стула. В-пятых, избыток мясной и любой белковой пищи. Если мы хотим обеспечить здоровье печени, мы должны четко понимать, что эти привычки ей вредят. Отказаться от них лучше именно весной. Великий стратег древности Сунь-Цзы говорил: «Знаешь себя и знаешь противника. Сражайся хоть 100 раз, поражения не будет». Дальше я вам расскажу о некоторых китайских методиках оздоровления. Китайские врачи считают, что если все меридианы проходимы, человек будет здоров. У печени есть свой меридиан. Время активности меридиана печени с часу до 3 ночи. Почему китайская медицина требует рано ложиться и рано вставать? Ночью мы должны спать для того, чтобы печень могла нормально работать. Направление меридиана от большого пальца ноги по внутренней стороне вверх вплоть до макушки. Кроме того, он проходит через глаза. Мы теперь поняли, почему глаза – это окно печени в мир. Для хорошей работы печени нужно обеспечить проходимость меридиана печени. Как ее обеспечить? Есть 2 простых способа. Во-первых, расчесывающий массаж волосистой части головы. Его можно делать расческой, щеткой или даже пальцами руки. Массировать кожу от линии роста волос на лбу по направлению к затылку и шее. У некоторых седина появляется именно по ходу меридиана печени. Это значит, что меридиан непроходим. Расчесывающий массаж помогает восстановлению проходимости. Во-вторых, простукивание участков меридианов на обеих ногах. Мы можем делать его снизу вверх, похлопывающими движениями сразу обеими руками. Можно делать поглаживающие движения. Каждый день делать такой массаж 2 раза особенно полезно весной. Если меридиан печени будет проходим, это поможет сохранить здоровье и остальных органов. На меридиане печени есть очень важная точка – тайчхун. Она находится на внешней поверхности ступни. Нужно провести пальцем между косточками большого и 2 пальца ноги до того момента, где палец упрется и не будет двигаться. Это очень важная точка. Китайские врачи считают, что ее массаж – лучшее средство погасить огонь печени. Например, если вы рассердились, помассируйте эту точку. Это точка выхода гнева. Массировать большим пальцем надавливающими движениями вперед-назад по 20 раз на каждой ноге. Сначала на левой, потом на правой. Делать как минимум 1 раз в день перед сном. Если условия позволяют, массировать и днем.
Вторая важная точка – Сань-Инцзяо. По-китайски она называется пересечение 3 инных меридианов. Это точка пересечения меридианов печени, селезенки и почек. Где она находится? На ноге, на расстоянии ширины ладони от внутренней лодыжки. Это универсальная точка для оздоровления печени. Каждый вечер можно массировать эту точку большим пальцем надавливающими круговыми движениями по 15 раз, сначала на левой ноге, потом на правой. Если вы восстановите не только проходимость меридиана печени, но и заодно меридианов почек и селезенки, польза для здоровья будет огромной. Кроме методов традиционной китайской медицины, о которых я рассказала раньше, таких как восстановление проходимости меридианов и точечный массаж, можно подобрать для себя подходящие функциональные БАДы для поддержания здоровья печени. Комплексное их использование даст лучший результат. Дальше я расскажу о том, какие продукты Тяньши помогут в поддержании здоровья печени. Эти продукты мы должны выбрать в соответствии с состоянием собственного здоровья. Выбор любого из них поможет активной защите и сохранению здоровья печени. Лучший выбор для прямой регуляции – это хитозан в капсулах Тяньши. Его называют лучшим средством для избавления от токсинов. Он поможет печени выполнить функцию детоксикации. Печень – это орган, который сам борется с токсинами. Если помочь ему в этой работе, можно снизить токсичную нагрузку на печень. Второй продукт – кардицепс. Его называют средством от всех слабостей. Он улучшает качество физиологических показателей печени. Есть еще один хороший продукт, который обеспечит опосредованную регуляцию. Это сироп из фруктозанов Тяньши. Он способствует очищению кишечника, выводит токсины. Если внутренняя среда кишечника чистая, внутренняя среда организма тоже чистая, и естественным образом уменьшится токсическая нагрузка на печень. Спирулина. Среди всех продуктов Тяньши она занимает первое место по питательности. Все знают, что она восполняет белки и комплекс витаминов. Таблетки с витаминами группы В дают печени питание. Капсулы с цинком Тяньши нужны для стимуляции активности и скорости регенерации клеток печени. БАДы Тяньши – это необходимый инструмент для сохранения здоровья печени, но правильный образ жизни тоже очень важен. Я хочу дать вам несколько рекомендаций. Во-первых, соблюдайте режим дня. Во-вторых, грамотно сочетайте физические и умственные нагрузки и периоды отдыха. В-третьих, хорошее качество сна – это главный защитник печени. Не забывайте, печень работает ночью. Если мы обеспечим правильный образ жизни, добавим к нему прекрасную продукцию Тяньши и усилим ее действие методиками оздоровления китайской медицины, тогда мы точно сможем обеспечить здоровье печени. Я от всей души надеюсь, что все партнеры будут эффективно использовать рекомендации по правильному образу жизни, методики оздоровления китайской медицины и прекрасную продукцию Тяньши для сохранения своего здоровья. Скоро наступит Новый год по китайскому календарю. Еще раз пользуюсь случаем поздравить всех и пожелать вам в новом году счастья, здоровья, процветания и исполнения всех ваших планов. Спасибо всем за внимание.